Игровой канал Мистер Коко представляет. Всем привет, а приключения нарисованного человечка продолжаются, и мы будем убегать из тюрьмы. Типа пошутили над ним, но ты... Ты не выходишь, просто получаешь посылку. Ты проверил посылку? Он говорит, да-да, конечно, конечно. Что там? Что? О, торт с двумя свечками. Оу. Так, у нас есть телепортер, у нас есть бур, у нас есть сотовый, рокет лаунчер, напильничек и энергетический напиток. Давайте выпьем его. Что-то, по-моему, время остановилось. О! С ножом, что он там делает? Так, я вынес одного офицера. Оп. Нямка. Я что, с первого раза угадал? Серьезно? А, нет, по-моему, не все так просто, у меня сердце не выдержало. Черт. Я-то думал. Ну, давайте попробуем распилить решетку. Это, правда, долго будет. А. Да. Я так и знал. Давайте все-таки дверь. Гить, он быстро... Ау. А ты... Не успел. Сейчас прибежит. Давай. Вот так. Вот так. Отлично. Вырубил двоих. Он убежал. Так, отлично. Поезд с гранатами или стул? Конечно, стул. Поезд с гранатами. Давайте направо. Так, я оказался на крыше тюрьмы. Так. Джетпак, парашют. Ну, на парашюте, конечно, надо спрыгнуть. Только мы его не проверяли. О, это вовсе и не парашют был. Черт. Так, джетпак. Ну, давайте попробуем эти присоски. На вантусах убежать. Оп. Оп. О, все получилось. Че, серьезно? Я сделал это за 3 минуты? Неинтересно так. Ну-ка, если... По веревочке. Оп. Надо было поезд с гранатами. Так, давайте попробуем с самого начала по-другому как-то выйти. Ну-ка, если использовать сотовый телефон, кому я могу позвонить? Так, маме, нет? Флетчер Рид какой-то. Сентябрь, 9 сентября. Закрытый корт какой-то. Что? Please continue your testimony. Okay. Okay. I was riding alongside my partner in the armored van, but suddenly spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then,
What are you waiting for? Present this evidence already. Я на самом деле не очень что-то понял, но там про ограбление банка, по-моему, что-то было. Письмо какое-то. А, предоставить ему какие-то доказательства, да? Ну-ка. Take that. What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin. Виновен. Блин, а можно сделать было его невиновным? Ну-ка. Так, что это? Ну-ка, а это? Take that! Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then... How did you tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. Oh. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now. You can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin. Не виновен, дамы и господа. Просто позвонил по телефону, и я не виновен. Он решил... Решил еще одну машину грубануть, смотри. Так, ладно, хорошо. Ну-ка. Как насчет сверла? Дрели, в смысле. Так, это другая камера. Ну-ка, используем. Зачем? А, это, мы в туалет попали, да? Оп. Крыло Джей. Так, бежим. Оп, наверх. Блин. Вниз. Что делать? Что делать? Прямо. Ох, нифига. Матрица. DPD. Та-да-да. Будь готов. Будь готов. Будь готов. Ебона мать. Что делать? А! Хорошо. Прямо. Оп. Это как-то пропустить можно? Это каждый раз будет? Надо успеть нажать. No. Ладно. Пим-пим. Так, блин, на какой раз он говорит это? Давай считать. Раз.
два, три, четыре, пять. Успел! Оп! Ну-ка брось! Ха-ха. Знай наших. Отлично, еще один вариант побега. Так, это телепорт. О! Плохая идея. Так, Rocket Launcher. Что-то... Ой. Это было печально. Так, а если мы сейчас просверлим вниз и потом пойдем в другую сторону? Так. Музычку узнаете откуда? Да я читер? А нет, я к ядру приблизился. Так, а чем мы еще не пробовали? Мы не пробовали... Или мы это все пробовали? Так, надо успеть. Я помню. Оп! Вырубили. Оп! Вырубили. Шикарно. Так, и теперь поезд давайте попробуем. Ну-ка. Поезд с гранатами. Давайте, парни, заходите. Гений. Так, ладно. Стул. Залезли на крышу. Сейчас еще несколько. А, вот налево, если. Shut up, janitor. Ну правильно. Так, направо, да? Стул. Направо. Выбрались на крышу. Так, что мы пробовали? Мы пробовали веревку, мы пробовали эти штуки. Мы не пробовали джекпот. Я вернулся обратно. Смотри, говорит, ты вернулся. Ну все, да, давайте закончим на этом, по-моему, все варианты побега испробовали, да? Забавная игрушка. Вам спасибо, что смотрели, ставьте лайки, всем пока.